О, смотри, на Привет! Вина, привет! <связать> короче, я опять пока камера поработала. Значит так, мы сегодня запрелив, как какую это вообще глушки реально. Да, можно посмотреть, короче, вот такая местность тут вокруг. Ну на самом деле я здесь первый раз, хотя живу здесь уже э, сколько 6 шест... 17 лет. Прикинь! Уже 17 лет прошло, да. <связать> да, я уже такая старенькая. Вот, мне сегодня устроили здесь экскурсию. Но ну, с... я, правда, четвертый раз, но не сильно там много, но Не будем обращать внимание на пейзажи некрасивые. На самом Камера деле... Камера всего не передает. А, я бы такая, чтобы уже свалить куда-нибудь подальше в город. А, в общем... Ты не одна. В общем, скоро все закончится, скоро все мы разъедемся. Это будет совсем-совсем скоро. Первого числа уже надо уезжать. И это печально, на самом деле я, я сижу разговариваю, я сейчас плакать буду. Так, не плачь, я сейчас тоже буду плакать. Вот, сегодня мы без мальчиков. Осторожно, не падай. Ну, у камеры не получилось сесть рядышком. Сегодня мы без мальчиков, поэтому нас некому защищать. Да, а, мы одни такие красивые, незамужние, кому-то очень нужно. Да, вот, в общем, я вообще даже в платьечке это да, для вот меня неожиданный Оп. ход. Ай. Ага, так и видно мои вот, ноги. Платье, платье, ноги, ноги, ноги. Это для меня очень даже неожиданный ход, потому что да, она редко носит платье. Я сторонник джинсов, поэтому вот так вот. У нас на самом деле собирается дождь и ветер, прически. Я сижу как дурак, поправляю свой челк. Да. И платье улетает, и челки улетают, все улетает. Один мы стоим, тут сидим. Да, сидим, кукуем. Сейчас будем направляться в сторону цивилизации, наконец-то. В сторону ее дома, моего дома. Чего-нибудь дома, но не важно чего. Ура, товарищи, там, там, там люди, там цивилизация, там многоэтажки. Прикиньте, это редкость. Она многоэтажки, наверное, не ведет. Так, ладно. Идемте. Ладно, попозже еще что-нибудь запишем. Сегодня с сумкой. Все, попозже еще что-нибудь запишем. Пока, Пау.